Женщина всего лишь хотела погладить котенка, но даже не подозревала, чем все это обернется. Как только она взяла его на руки, он тут же закрыл глаза, откинул голову назад и стал будто каменным. Ни движения, ни звука. Испугавшись самого страшного, она тут же отвезла малыша к ветеринару. Там ей сообщили, что зрение спасти нельзя, а сам приступ вызван редким неврологическим расстройством, при котором организм котенка воспринимал прикосновение как угрозу. Женщина решила приютить малыша, но дома все повторилось. Стоило ей прикоснуться, как он будто отключался, замирал, засыпал, а иногда и шипел. Он мог спокойно лежать на диване часами, а разбудить его, чтобы покормить, было почти невозможно. Лишь когда она капала ему в глаза или давала лекарства, он немного оживал. Но даже так женщина решила, что будет рядом с ним.